Лиза, а это не могут соседи сверху окна взять, что-то на нитку и стучать так? Ты чё, долбоёб нахуй, чтобы соседи сверху ебаную нитку, да, привязали что-то и по окну мне долбили? Ну вы чё, ебанутые? Позвони реально 666. Номер. Пожалуйста, проверьте правильность набора номера. 66 не звонит. Ты отправила запрос. Да что вы пишете, долбоёбы? Да блять! Вот похоже на вот это, да? Тут чел написал вот это. Как это перевести? Сейчас. Переводчик с... А как это называется? Со звуков. Со звуков. А как это называется? Переводчик, как это? Как этот язык? Переводчик с Морзе. Морзе. Текст вот такой. Ой, нет, наоборот. Это вообще не переводится в и хэштег. Какой нахуй хэштег? Ай, блядь, так и переводится? Нет, это вообще не похоже на ай, блядь. Хэштег тебе недолго осталось. Вы чё, конченые, блядь?